Всем привет, я Стас Краснов, это про Крым. И снова про мусор. Крымские оккупанты уже не знают, что делать с этим мусором, им буквально завалены все улицы, но главного оккупанта Аксенова посетила просто гениальная идея. Он придумал сделать интерактивную интернет-карту, где все жители Крыма смогут сообщать о появившихся новых мусорниках. Только для чего это делать, абсолютно непонятно, ведь эти свалки некуда вывозить. Также Аксенов сказал, что нужно поощрять сознательных граждан, которые будут сообщать об этих свалках. Как оказалось, эта идея не нова. В общественной плате Российской Федерации уже это все придумали и придумали создавать всероссийскую карту свалок. Это, конечно, интересная идея. Нормальные цивилизованные люди создают карты достопримечательности, карты замков, может быть, какие-то лунные карты, там, карты других планет. А в России создают карты свалок. Наверное, после того, как полезные ископаемые в виде нефти и газа в России закончатся, эти деятели будут пользоваться этими свалками, чтобы как-то найти себе пропитание. В интернете распространился фейк, что ООН, Организация Объединенных Наций, якобы вручила Симферополю сертификат как самому защищенному городу от техногенных катастроф, как российскому городу. Вручал якобы этот сертификат такой себе деятель ООН Лука Росси. Но это оказался полный фейк, потому что на сайте Министерства чрезвычайных ситуаций Российской Федерации Симферополь не числится в списках. К сожалению, многие СМИ, в том числе и украинские СМИ, подхватили этот фейк, чем показали свою полную некомпетентность. Но все-таки существует Будапешский меморандум, в котором Украине, как стране, сдавшей... Третий по величине ядерный потенциал гарантировалась полная территориальная безопасность, защита от агрессии и так далее. И этот э, Будапештский меморандум висит на сайте ООН, поэтому ООНовцы все-таки могли бы агрессору не вручать вообще никаких сертификатов. В Крыму продолжаются репрессии. Украинский патриот, крымчанин Владимир Балух был избит в Симферопольском СИЗО. Об этом сообщил его адвокат. После того, как он был избит, он потребовал, чтобы украинский омбудсмен Валерия Лутковская его посетила. Очень я сомневаюсь, что она его посетит. Я расскажу историю самого Владимира Балуха. В апреле 2014 года он вывесил украинский флаг над своим домом. Крымские СБУшники, которые всячески пытались показать преданность своим новым хозяевам ворвались в его дом, сделали там обыск, Владимир сбежал, скрывался долгое время, но все-таки в ноябре его нашли и присудили ему общественные работы, там несколько сотен часов общественных работ, якобы за оскорбление представителей власти. То есть вот они, оккупанты считают, что вот он, украинский патриот, оскорбил этих самых оккупантов. Но СБУшникам показалось этого мало, и через месяц они подкинули ему в дом тротиловые шашки патроны, и вот уже с декабря 2014 года Владимир находится в СИЗО. К сожалению, украинская власть никак ему не помогает, никак про него не упоминает, там ни адвокатов не представляет, ничего. Все, что происходит, это делают общественные деятели, делают правозащитники. Ситуация такая не только с ним, ситуация с большинством политзаключенных такая. Ну, а оккупанты, они усиливают, к сожалению, свое давление. Видимо, они пытались с помощью пыток заставить его признаться, но Владимир не поддался. На границе с Крымом была снова задержана банда, состоящая из пограничников и таможенников, украинских пограничников и таможенников, которые брали взятки с въезжающих в Крым людей. То есть за то, чтобы вести свои вещи, вести какие-то контрабандные товары, они вымогали с них деньги. То есть мало того, что эти пограничники, таможенники опозорили украинскую власть, мало того, что они вызывали ненависть у граждан Украины, которые живут в Крыму и над которыми они издевались, так они еще и показали, какая украинская власть во всем мире и дали повод оккупантам смеяться над ними. Я был на границе с Крымом, я видел этих людей, у них такие настроения были еще год назад, что они признавали Крым частью России, были очень недовольны блокадой Крыма. И сейчас сложилась такая ситуация, что если оккупанты начнут наступать с территории Крыма, то они первые сбегут, драпанут, не смогут задержать наступающие войска до прихода основного подкрепления. И, к сожалению, опять добровольцам, волонтерам придется своими силами сдерживать наступающих оккупантов. В Крыму собирается построить музей Крымского моста. Это очень хорошая идея, я ее поддерживаю, хотя бы потому, что эту идею можно реально реализовать, в отличие, конечно, от самого моста. Но музей нужно назвать немножко по-другому, не музей Крымского моста, а музей не сбывшихся мечт. В этом музее купанты собираются показывать какие-то археологические находки, которые были найдены при начале строительства этого моста. Будут показывать какие-то стройматериалы, одежду рабочих и так далее. Ну и также они выставят там фотографии первого Крымского моста, который был построен немцами во время Второй мировой войны. Немцам хотя бы удалось построить этот мост в кратчайшие сроки, хотя простоял он и недолго, но немцам удалось это сделать, потому что у них не было такого мощного непобедимого врага, который есть у россиян, воровства.